Так, давайте откроем, пожалуйста, я буду проповедовать сегодня из книги Иоиля. Иоил. 2 глава, с 1 по 11 стихи. С 1 по 11 стихи. Я считаю. Трубите трубою на Сионе, и бейте тревогу на святой горе моей, да трепещут все жители земли, ибо наступает день Господень, ибо он близок, день тьмы и мрака, день облачный и туманный, как утренняя заря. Распространяйся по горам народ многочисленный и сильный, какова не бывала от века, и после того не будет вроде родов. Перед ним пожирает огонь, а за ним палит пламя. Перед ним земля, как сад Едемский, а позади его будет опустошенная степь, и никому не будет спасения от него. Вид его, как вид коней, и скачут они, как всадники. Скачут по вершинам гор, как бы со стуком колесниц, как бы с треском огненного пламени. Пожирающего солому, как сильный народ, выстроенный битвой. При виде его затрепещут народы, у всех лица побледнеют, как борцы бегут они, и как храбрые воины влезают на стену. И каждый идет своей дорогою, и не сбивается с путей своих, не давя друг друга. Каждый идет своей стезою. И падают на копья, но остаются невредимы. Бегают по городу, поднимаются на стены, влезают на дома, входят в окна, как вор. Перед ними потрясается земля, поколеблется небо, солнце и луна помрачатся, и звезды потеряют свой свет. И Господь даст голос свой перед воинством своим, ибо весьма многочисленно полчище его, и могуществен исполнитель слова его. Ибо велик день Господень, и весьма страшен, и то выдержит его. Такое необычное место Писания я читал сегодня, да? Сложное. Но Бог мне открыл глаза, и она станет проще, чем простого для всех нас. Я проповедую сегодня на теме Божья последняя армия. Или Божья армия последнего времени. Божья армия последнего времени. Первый стих говорит нам: трубите трубою на Сионе. Сион — это не Палестина, Израиль. Здесь всякий раз, когда Библия говорит Сион, согласно Евреям 12 глава, 22-23 стихи, Сион обозначает что? Церковь. Сион обозначает церковь. Поэтому Бог говорит, всякий раз, когда Бог собирается что-то делать новое, всякий раз, когда Господь собирается что-то делать необычное, Он всегда говорит через своих пророков. Бог ничего не делает, если прежде Он не скажет своим служителям. Друзья, не все священники, не все проповедники, не все пастыря алкоголики. Нет. Вот отец Сергий, порядочный пастор.
рядом с ним отец Борис, они порядочные. Вот, я не алкоголик. So, есть люди, которые ищут Бога. Есть люди, которые близко к Богу. Есть люди, которые жертвуют для Бога. Есть люди, которые копаются в Библии. Есть люди, которые постятся и ждут от Бога. И таким людям Бог всегда открывает свои планы наперед. Бог, на Библии написано Амос, книга Амос, 3 глава, 6 стих, по-моему, что 7 стих. Бог ничего не делает, если прежде Он не откроет своим пророкам. Бог ничего на этой земле не делает, если Он прежде не откроет своим пророкам. Друзья, мы есть Божьи пророки, и Бог дает нам знать и быть в курсе дела, что Он делает в данное время. Это не потому, что мы особенные, нет. Это потому, что мы Бога искатели. Мы ищем лицо Бога. Мы жаждем Его. Мы служим Ему. И сейчас то, что Бог собирается делать в этот час и в это время, это потрясет весь мир. Бог хочет что-то делать новое. И поэтому Бог говорит нам: пожалуйста, вы мои проповедники, пожалуйста, вы мои священники, пожалуйста, вы мои пророки, трубите это на Сионе, провозглашайте это. Трубить это, значит, объявите это на весь голос. Скажите всем, чтобы все мой народ знал. Скажите всем, чтобы мои люди знали, чтобы моя церковь знала то, что я собираюсь делать. Трубите трубою на Сионе. И бейте тревогу. Бейте тревогу. Now, трубите трубою на Сионе. На святой горе моей. Он называет Сион его святой гора. Святая гора. И пускай да трепещут все жители земли. Ибо наступает день Господин. День Господин приближается. Ибо Он близок. День Господин близок. Наступает дни Господни. День Господин близок. Что такое день Господин? Я хочу пояснить вам. День Господин обозначает, написано, трубите трубой на Сионе, что приближается день Господин. Что такое день Господин? День Господин это то, что приносит, это время Божьего посвящения. Посвящение, вернее. Это то, когда Бог посещает народа или землю. Бог выбирает время, когда Он посещает землю. И тут написано, Он говорит: бейте тревогу, дайте всем знать. День Господин – это когда Господь приходит, и я вам скажу, всегда есть две реакции, когда Господь посещает землю. Первая реакция – это для тех, которые на Сионе, которые живут с Богом, которые живут по Слову Божьему, которые знают Господу, которые живут праведно, которые не грешат, не живут беззаконие. Люди, которые живут праведный образ жизни. Для них это радость. День Господин – это посещение Господин, это победа, оно приносит для них. Но для других людей, которые отвергают Бога, которые не принимают дела Божьи, которые живут своей жизнью, которые живут в грехе и беззаконии, для людей, которые не посчитают Творца, для людей, которые творят беззаконие, слушайте, всякое беззаконие будет наказано. Бог поругаем не бывает. Для них посещение Божие или День Господин – это настоящий ужас. Это настоящий ужас. Именно для них речь идет о том, что трепещут жители земли. Вот эти грешники, жители земли, они трепещут, когда Бог приходит. Потому что их дела, злые дела откроются. И второй, поэтому для них, второй стих говорит, это день Господин для грешников. Это день тьмы и мрака. Это день тьмы и мрака, с одной стороны. Это день облачный, туманный. Но для праведников
День Господень и посещение Господне, посмотрите второй час второго стиха. Для Господень, для верующих людей, день Господень, это как утренняя заря. Распространяется по горам народ многочисленный и сильный народ, каково не бывало от века и после того не будет в роде родов. Друзья, у меня добрая весть для вас. День Господень наступает. И один из вещей, которые он собирается делать на Украине, и не только на Украине, по всему миру, вы, конечно, в курсе, что такие церкви сейчас, евангельские церкви, это самые быстро растущие церкви по всему миру, любой стране мира. Это статистика ООН. Это самые быстро растущие церкви. Если традиционные церкви, наоборот, люди меньше становятся. Это не только на Украине, во всех странах мира, всех странах. Люди ходят больше именно в эти церкви. Почему? Потому что люди хотят живого Бога. И что Бог делает? Как это объяснится? Это потому что день Господень приближается. Мы живем, мы вступаем в 2000 год. Третье тысячелетие. Это новое время. Это особенное время. Кого вы знаете, кто перешагнул с одного тысячелетия на другое. Это раз поколение происходит. И Бог доверил нам, чтобы мы были в это поколение. Поколение, которое переживет и увидит славу Божью. Поколение, которое увидит прихода День Господень. Для нас, верующего народа, написано, что Бог поднимает такого народа. Второй стих написано, поднимется народ многочисленный. Поднимется народ сильный. Где вы видите на Украине сегодня, чтобы столько людей собралось? Никто вам не дает деньги, никто вас не тащит, никто ничего. 8000 человек в одном зале сидят целый день, чтобы слушать Слово Божие. О, это то, что Бог делает. Ни один человек не способен такое делать. Я тут ни при чем. Это не я. Это не моя красноречие. Нет, это не мои способности. Я никто. Но это то, что Бог делает по всему миру. Они с Америки. Поедете в Америку, вы увидите то же самое. Поедете в Африку, то же самое. Поедете в Южную Америку, Бог посещает землю. И всякий раз, когда Бог посещает землю, Он поднимает многочисленного народа. О, Бог ищет порядочных людей на Украине. Бог ищет богобоязненного народа в этой стране, которого Он спасет, избавит их от суда, избавит их от гнева, очистит их и поставит их в численности Его армия. Армия, которая будет посрамить дьявола. Армия, которая будет разрушать зла. Армия добра, которая будет выступать против наркомании, против беззакония, против всякого рода зла. Армия, которая будет уничтожать и посрамлять грех. Армия, которая будет изгонять болезнь от людей. Армия Иисуса Христа, Божий народ, будет многочисленным. В это время Божий народ будет не просто многочисленным. Божий народ будет сильный. Потому что мы будем побеждать все, что приходит против людей. Все, что дает людям разочароваться в жизни. Мы, Божий народ, одержим победу над ним. Все, что дает людям закончить самоубийство. Мы, Божий народ, будем сильны достаточно, чтобы будем уничтожать духа самоубийства в людях. Мы будем уничтожать духа депрессии в людях. Потому что Бог посещает землю, и Он избирает таких людей. Написано, как пламя по горе, или как там. По горе поднимается многотысячный народ. Как пламя на горе. Поднимается многотысячный народ. Как заря утренняя, вернее. Как заря утренняя. Распространяется по горам. Народ многочисленный. Вот почему нас много. Это действие Бога. Она была пророчествована 4000 лет тому назад, до рождения Иисуса еще. Что в последнее время это то, что будет происходить.
My żywią pasplidne vremia, nam powezlo. Nam powezlo, что Бог нас избрал. Нам повезло, что мы попали в это количество. Это невероятно, какое добро Бог оказал нам, что Он спас нас, обмыл нас своей кровью. Мы раньше грешили, мы больше не грешим. Мы раньше были преступниками, некоторые из нас, Бог освободил нас. Мы раньше были злыми на всех. Мы хотели отомстить всех людей, потому что мы не нашли выход в жизни. Но Бог по своей милости и благодати пришел, явил себя нам и дал нам спасение. Написал наше имя в книге жизни. Теперь мы живем свободны. Наши семьи восстанавливаются. Наши дети освобождаются от наркомании. Наши жены исцеляются от рака. Наши мужья от алкоголизма. Слава Тебе, Господь! Это Божье чудо. Я хочу вам сказать, причина, почему Бог поднимает и приходит и поднимает нас многотысячными, это не просто, чтобы нас было много, чтобы мы могли хвастаться. Вот, а вы смотрите на нас, какие мы. Ерунда, не поэтому. Бог поднимает нас, чтобы сделать нас достаточно сильными, чтобы мы потом могли другим помочь. Бог есть любовь, чтобы ради других мы могли стать сильными. Почему Бог исцеляет эту женщину от рака? Чтобы она потом могла идти и вылечить другого. И сказать им, что Бог тебя тоже может спасти. Гарик Степанович, он еще 3 месяца, полгода назад был наркоманом. 30 лет кололся. Он пришел сюда наркоманом. И сейчас он молился за женщину. И женщина была раком, она уже не надеялась. Она говорила, я пришел только за мужа молился. Но Бог спас ее. Через человека, который только 2 месяца в церкви. 2 месяца в церкви. И через него Бог исцелил ракового больного. Что это такое? Вы уже видите, это уже не пастор Сандей. Пастор Сандей уже не пришел. Потому что Бог поднимает не просто одного человека. Личность это ничто. Бог поднимает народ, да. И Украина вошло в это число. Народ украинский тоже вошло в это число. Бог поднимает народ, да. Так что, друзья, не ждите, пока кто-то придет и будет вас исцелять, вам помогать и так далее. Нет. Бог спас вас, чтобы вы теперь могли спасать других. Это вы теперь принесете избавление другим людям. Написано, распространяется, как утренняя заря по горам. Многотысячный народ сильный. Вот что Бог делает. Народ сильный, каково не бывало от века. И после того не будет вроде. Это имеется в виду, что последнее время. Алло, Бог сделает церковь такой сильной организацией. Бог поставит церковь выше всяких гор в обществе. Бог поднимет авторитет церкви выше всякого человеческого авторитета. Потому что чистота придет в церковь. И через чистоту, через добро, через любовь, которая будет действовать в церковь, люди поверят, что есть Бог на небе, который меняет людей, который освобождает людей, который дает надежду, который дает мир, который восстанавливает, который дает успех в жизни. Это то, что будет. Бог говорит, мы будем настолько сильными, мы будем настолько многочисленными, что такого народа еще не было. О, Боже мой! Такого счастливого народа еще не было и больше не будет. Вот то, что Бог делает. Бог поднимает в нашем лице сильного народа до такой степени, что такого еще не было. Почему? Потому что Христос живет в нас. Мы будем ходить и будем творить то же самое дело, как Иисус Христос творил. Вы поверьте моим словам, напишите, запомните мои слова. Вы, не только я, как пастор, я только пастор, поэтому Бог мне это открывает, чтобы передать и помочь вам быть такими. Вы, каждый из вас, который Бог избрал и привез спасение, вы пойдете в магазин, и там вы будете поднимать людей на ноги. Видите, женщина, она ехала в трамвай,
epilepsy, parazila drugova sheloveka, anapadashla tuda, anijdale skoro, anagwali yav Christianka, vaimia Isusa, diavu ubiri ruku, jejenshina srazu stala, skora pomoć gavali zashem vevez valenas. Это то, что будет каждый раз. Каждый член церкви будет сильный и могущественный. Мы достигнем полного возраста Христова. Согласно Ефесянам, 4 глава, 13 стих. Написано, доколе мы придем полного возраста Христова. Когда мы начнем поступать, как Иисус поступал. Когда мы начнем говорить, как Иисус говорил. Когда мы начнем говорить Слово Божье, и придет ангелы, они будут подтверждать наши слова. Потому что мы дети Бога. Потому что мы живем по Его правилу. Потому что мы ищем Его. Потому что мы жаждем Его. Потому что мы общаемся с Ним. Потому что мы подражаем Его. Потому что мы слушаемся Ему во всем. Это то, что будет, что мы пойдем в магазин, и продавцы, и покупатели увидят нас, и они подумают, что тут пришел ангел какой-то. Потому что аура, энергия, сила Божья насколько наполнит вас, что люди захотят прикасаться к вам. Людям захотят побить с вами. Людям захотят посидеть с вами. О, махала мохоси катая, акатоморо китенде, амакуралде даямосинда. Ибо так говорит Господь, этот день приходит, и приходит скоро, и она приходит и не умедлит. Войдите в эту реку, войдите в это облако славы, когда я изменяю своего народа и превращаю их в мой облик. Когда вы будете действовать, как я действовал. Когда вы будете говорить, как я говорил, с дерзновением и верой, что я буду подтверждать знамениями и чудесами. Каждое ваше действие, так говорит Господь. Аллилуйя. Это то, что Бог хочет делать с нами. Он говорит, этот народ я подниму сильно, настолько, что вы убедитесь, что такого народа еще не было. Не только на Украине, не только в Африке, не только в Америке, не только в Европе. Вообще на земле такого народа не было еще. И то, что Бог хочет делать, вообще такого народа не было. Потому что мы народ, который искупленный кровью Иисуса Христа. Если мы начнем бизнес, мы будем иметь больше успех, чем любого бизнеса в городе. Потому что мы будем знать Слово Божье. Бог откроет нам Его тайны. Если мы в творчестве, Бог будет обогащать нас много, настолько, насколько мы будем обогащать себе Словом Божьим. И Слово Божье будет работать в нашей жизни. И тогда Господь произведет разницу между служащими Богу и не служащими Ему. Потому что Бог приходит, как день Господень приходит, как облачный. Это то же самое, что было, когда Иисус Христос ходил по земле. Одни люди пошли за Ним и получили благословение. Другие ругали Его, они скептики, они даже убили Его. И они были посрамлены. После того, как они убили Иисуса, Израиль, как государство, было разогнано по всему миру. Таким же образом Бог говорит нам сегодня, что день Господень приходит, и нам повезло быть в этом числе. И я прошу вас, братья и сестры, будьте сильными. И сейчас это не время, когда нам надо играть карту с Богом, когда нам надо обманывать Бога одной ногой в миру, одной ногой в грехе, одной ногой в церкви, обмануть Бога, церкви быть таким, а потом на работе такой, а дома еще третий. Не, будьте серьезными с Богом, будьте святыми людьми, будьте порядочными людьми, живите по заповеди Библии, живите по Слову Божьему, подражайте Иисусу во всем, и вы начнете видеть, что Его обетование, Его чудеса, которые Он обещает нам, сбудется не просто в жизни пастора. Я миссионер. Бог может меня послать в другое место в следующий раз. Но вы должны остаться здесь, чтобы возродить свою страну. Бог поднимает многочисленного народа, сильного Бога. Наша сила не будет в мускулах. Наша сила не будет в оружиях в руках. Наша сила не будет
no государственной власти. Наша сила будет в том, что мы знаем Создателя этой земли. Мы знаем автора планеты. Мы живем с Ним. Мы разговариваем с Ним. Мы слушаем Его голос. И Он слышит наши молитвы. И Он совершает чудеса и знамения. Вот где наша сила будет. Познание Бога. Поэтому я прошу вас, делайте все, чтобы познать Бога Божия. Изучайте Слово Божие. Изучайте литературу Господню. Изучайте кассеты, видео, аудио. Просто глотайте все, что Бог дает, чтобы вы могли быть облегчены в этой славе, о котором мы говорим. Третий стих говорит нам, помните, народ, которого Бог поднимает сейчас, такого еще не было и больше не будет. Перед ним, перед этим народом, это Божья последняя армия, и перед этим народом, третий стих, пожирает огонь. Перед пожирает огонь. А за ним палит пламя. Что это значит? Огонь, слово, огонь, это слово Божие. Написано, что твое слово уподобится огню, который пожирает всякое нечистота в нашей жизни. Слушайте, слово Божие способно уничтожить рак крови. Слово Божие способно уничтожить наркоманию в доме. Слово Божие способно изменить блуд, нечистота, грех, беззаконие. Слово Божие это как огонь, который пожирает всякое нежелаемое в Боге. Все то, что мешает вам, полюбите Слово. Начните копаться в Слове Божьем, и вы увидите, что Слово Божье просто уберет все эти вещи из вашей жизни. Вот почему мы не можем жить без Слова, если мы хотим достигать совершенства. Но не только перед ним идет огонь, но написано, и за ним, за этим народом, палит пламя. Пламя Духа Святого. Вот почему мы все должны быть крещены Духом Святым. Как Библия говорит, и за что Дух Господень на них, и они все начали говорить на иных языках. Деяния апостолов, 2 глава, 4 стих. Они начали говорить на иных языках, как бы огненные языки. Как бы языки огненные. Это 2 глава Деяния апостолов, с 1 по 4 стихи. То есть языки, которые мы говорим, это не просто, это не просто бунтовня какая-то. Это не просто какая-то ерунда, вермошим. Это огонь для дьявола. Это огонь Духа Святого. И никакой бес не может устоять перед ребенком Божьим. Никакой дьявол не устоит перед нами. Потому что мы крещены Духом Святым и огнем. Аллилуйя. Поэтому, если вы верующие, если вы уже живете с Богом, если вы крещены Духом Святым, послушайте меня, пожалуйста. Я заявляю, как человек, который знает Бога, я заявляю с уверенностью, что если вы знаете, кто вы такой в Боге, никакой колдун, никакой шаманство, или шаманы, какие еще там есть, бабки, гадалки, кто еще там, колдуны, сатанисты, неважно кто они. Никто не сможет наложить на вас Порше. Никто не способен. Никто не способен. Никто не способен. Никто не сможет влиять на вас демонически, отрицательно. Никакой бес вас не возьмет. Почему? Потому что на вас Дух Святой живет. И написано, когда мы говорим на иных языках, и вы думаете, что это какая-то ерунда? Написано, что дьявол не может устоять. Дьявол убежит от огня Духа Святого. Поэтому никакой бес не может влиять на нас. Никакой нечистая сила. Так что если вы еще не крещены Духом Святым, найдите кого-то из пасторов, из лидеров, пускай помолятся за вас. Вы должны получить крещение Духом Святым. Потому что Дух Святой – это третья личность Божества. Есть Бог Отец, вы знаете, да, мы христиане. Есть Бог Сын и Дух Святой. Бог Отец, где Он находится сейчас?
na nebe. Sen de находится сейчас тоже на небе, одесную Бога, потому что он был здесь на земле, воскрес и ушел, да? Но теперь единственный из троицы, который с нами, это кто? Дух Святой. И Бог говорил, Иисус обещал, ждите Духа Святого. И когда Он придет, это тот, кто запечатливает нас в дню пришествия Господа. Это наша гарантия на земле. Это наша застраховка. Я говорю, Дух Святой, это наша застраховка от всяких дела дьявола. Поэтому, если вы еще не крещены Духом Святым, ищите крещение Духом Святым. Приходите во вторник, 6:30 как раз. Во вторник у нас будет занятие о крещении Духом Святым. Я сам буду молиться за тех, кто не крещен Духом Святым. Вторник, 6:30. Хорошо? Здесь, в этом зале. Крещение Духом Святым – это сила. Дьявол не устоит перед нами. Два огня, сила огня, который действует в нас. Это Слово Божье идет перед нами. И туда, куда мы приходим, огонь Духа Святого сопровождает нас. Это потрясающая вещь, которая дает нам жить без страха на земле. Я говорю, дает нам жить без страха на земле. Дают нам жить без страха на земле. Видите, это Бог поднимает такого народа. Никто не способен это делать. Месси это не могут делать. Интеллект сам по себе не может это делать. Только сам Бог. Бог послал Духа Святого, чтобы вооружить нас, сделать нас из слабого сильного, из бедного богатого, из немощного крепкого во славу Его, чтобы мы могли разрушить всякое зло в обществе, чтобы мы могли силою добро и силою любви освободить всяких пленных, всяких пленных, от всякого греха, от всякого зла, от всякого дела дьявола. Написано к Римлянам, 8 глава, 19 стиха по 21 стихи. Написано, что все творение, вся земля ожидает откровения сынов Божьих. Все ждут нас. Вся творение ждет откровения сынов Божьих. Это тогда прекратится плачи. Когда мы откроемся, когда мы пойдем со Словом Божьим, тогда прекратятся всякие дела дьявола. Все творения ждут наши откровения. Представляете, почему здесь 1000 человек сегодня? Потому что один человек, я, однажды принял Иисуса в сердце, и я начал жить с Богом, со своим Словом, благодаря откровению одного Сына Божьего. Видите, сколько людей уже пришли к Богу. Что тогда случится, если мы все откроемся? Если мы все получим откровение о нашем Боге? Если мы все поймем, кто мы такие во Христе Иисусе? Что тогда произойдет? Украина возродится. Здесь будет царить любовь. Здесь будет царить добро. Здесь будет царить благодать Божья. И наша экономика исцелится. Наши пенсионеры будут наслаждаться во имя Иисуса Христа. И это не государственная власть. Нам не надо государственная власть. Это духовная власть. Это то, чем церковь должна заниматься. Церковь должна быть выздоровительный комплекс общества. Церковь должна помогать людям. Мы здесь ради народа. Нам не нужно политику. Нам не нужно ничего такого. Нам нужно служить всемогущему Богу и привести силу Бога с неба здесь для людей. В общем дело. И ради этого Бог говорит, прежде чем Иисус придет, во второй раз, Он говорит, будет великий день Господень. Он говорит, трубите трубою на Сионе. О, бейте тревогу, что наступает этот день Господень, когда я буду поднимать сильного народа, который будет меня знать, и который будет действовать моей силой, и который посрамит ад, который разрушит силу дьявола и греха, который никто не сможет остановить, и который будет многочисленный и сильный. Вот этот день наступает для нас. Слава живому Богу. Огонь Дух. Посмотрите, написано, перед ним, 3 стих, перед ним земля, как сад Эдемский.
A wy pomните, що такое сад Едемський? Это рай. Братья и сестры, это Божий план, щоб посредством этих людей мы сделаем жизнь людей раем на земле. Это не значит, что у нас будет все, мы будем как коммунисты думали, что рай будет. Не. Я просто имею в виду рай в том, что у нас будет мир в сердце, радость, гармония, любовь. То есть будет нормальная жизнь. Но это также обозначает, потому что написано, что перед ним земля, как сад Эдемский, это будет значить, что мы, народ Божий, послушайте внимательно сейчас, это важно. Народ Божий, который будет действовать этой силой, это только те люди Божьи, которые знают, что они искуплены и возвращены в Эдем. Что наши грехи прощены, что Иисус теперь вернул нас первоисточник, первоначальное положение. Когда Он сказал Адаму, владычествуй над землей и господствуй. Вот только те верующие, которые поймут это и начнут настраивать свою жизнь, как жизнь Седема, они смогут только принести реальность Эдема на землю другим людям. Вы понимаете, что я имею в виду, да? Вы должны понять изначальный план для вас. Первоначально, что Бог через Иисуса уже вернул нас туда. Поэтому мы настраиваем свою жизнь сейчас, чтобы подражать и быть такой, как Иисус. Мы уже не смотрим на себя как прежде, что я такой не грешный, не состоятельный, никуда не гожусь, я вообще, самоубийц. Не. Мы смотрим теперь благодаря жертву Иисуса, что я искуплен, я посажен на десную Бога, и я живу в Эдеме, и оттуда я управляю своим миром. Я охраняю землю, и я возделываю окружающие к лучшему. Вот перед ними земля как Эдемский сад, а посади его будет опустошенная степь, и никому не будет спасения от него. Что это значит? Принести одним Эдемский сад, а другим, я же сказал в начале, те, которые отрицают Иисуса, те, которые живут в грехе, которые беззаконники, которые не хотят служить Богу, которые пренебрегают Бога, пренебрегают добро, пренебрегают хорошие отношения. Написано, это будет как опустошение для них. День Господень для злых людей это катастрофа целая. День Господень для злых людей, для грешников это горе. И Бог говорит в этом 3 стихе, что никому из них не будет спасения от него. Вы понимаете, да? Не будет спасения от него. Потому что будет опустошение. 4 стих. Как эта армия Божья, последняя Божья армия, многочисленный народ, который Господь поднимает, как он выглядит? 4 стих говорит, вид его, как вид коней. То есть движение. И скачут они, как всадники. 5 стих. Скачут по вершинам гор, как бы со стуком колесниц, как бы с треском огненного пламени, пожирающего солому, как сильный народ, выстроенный к битве. Битве против зла, битве против греха, выстроенный, сильный народ. Братья и сестры, вот почему мы получали елей помазания, чтобы быть выстроены Богом на разрушение всякого для дьявола, чтобы быть выстроены на битве против всякого беззакония, чтобы разрушать все то, что пытается разрушить нашу семью, чтобы разрушать всякие болезни, которые наступают на нас, чтобы разрушать всякие неудачи, которые приходят на нас. Мы не сдаемся дьяволу, нет. Мы не можем быть посрамлены дьяволом, нет. Мы живем с Богом. Написано, если Бог за нас, то может быть против нас. Поэтому мы с Богом, мы говорим, мы Божий народ,
Мессийный народ, и мы не позволяем дьяволу творить с нами, или с нашими родственниками, или с нашими близкими, или с нашими окружающими все, что он хочет. Нет, мы приостанавливаем дела дьявола. Поэтому мы говорим, рак, уйди прочь, и он уходит. Спид, уйди прочь. Каждый из вас может это делать. И вы должны это делать. Каждый человек, мы должны приходить и мы выстроены Богом, чтобы остановить дела дьявола, остановить разрушение. Вы приходите на работу, возьмите Библию, возьмите веру, так написано. Во имя Иисуса, все, что я связывал здесь на земле, будет связано на небо. Я связывал банкротство в моей фирме. Я связывал неудачи в моей компании. Я провозглашал процветание, успех клиентов именем Иисуса. Вы приходите домой, муж раздражен, читайте ему Библию. Пускай принимает слово. Мир приходит в его сердце. Вот то, что написано в Библии. Это потрясающе, что Бог делает. 4 стих. Вид его как вид коней. Скачут они как всадники. То есть мы двигаемся вперед. Вот это как наша церковь. За 5 лет, за 6 лет, как всадники скачут. То есть успехи ваши не будут ограничены. Если бизнес, ваши успехи будут как всадники, это не будет движение, это не будет ползу. Что вы ползаете сюда. Нет, это будет, мы будем скачок делать. Большой скачок вперед. Аминь. Движение будет великий. Огромный успех перед Богом. И потому что Бог с нами, написано, скачут по вершинам гор. Мы будем подниматься выше и выше. Скажи твоему соседу, готовься подниматься выше. Во все направления твоей жизни. Твоей семейной жизни, подниматься выше. Бог поднимет выше. Бог поднимет выше в своем бизнесе, в своем работе. Бог поднимет тебя выше. Аллилуйя. Дайте ему аплодисменты. Очень интересно здесь нам посмотреть. Екклесиаст. Не надо закрыть Иоиля, не закройте, но поставьте там какие-то закладочки. Екклесиаст, 10 глава, 7 стих. Екклесиаст 10:7. Я считаю, здесь царь Соломон говорит, видел я рабов на конях, а князей ходящие, подобно рабам пешком. Алло, слушайте. Это неправильно. Это ненормально, когда рабы сидят на конях, ездят на коне, а цари, князья ходят пешком. Вы когда-нибудь видели такое? Это называется уничижение. Друзья, я хочу вам сказать так. Слушайте вместе, со мной внимательно. Вы здесь, да? Я хочу вам сказать, церковь, это что-то подобное было раньше. Церковь ходит пешком, а дьявол сидит на коне, делает разрушение повсюду. Начинает заправлять свой бензин, война, то ли в Чечне, то ли в Азбаха, в Азербайджане, то ли в Армении, то ли везде какие-то катастрофы дьявол устраивает повсюду. Потому что дьявол правит, он делал свое как на коне. Алло? Это порядок будет меняться сейчас. Мы есть цари. Потому что Библия написана, что мы есть цари. Цари не должны ходить пешком. Цари должны быть посажены на конях. Цари должны ездить на конях. И рабы должны ходить пешком. Алло, слушайте, друзья.
Balezen, ni dojin yekat na taboyu. Te dojin hadit nat balezne. Sio to što parabashai sheloveka eta rab sva, eta rab. Jeste što ta stanavljivаете бия раб, это то, что порабощает. Это то, что останавливает. Это то, что мешает прогрессия. Это то, что мешает движение вперед. Что это, что мешает прогрессия в твоей жизни? Что мешает прогресс в твоей жизни? Может быть, это болезнь. Может быть, это зависимость в семье. Может быть, это какое-то неустройство. Слушай, написано, что не положено, чтобы князья одели пешком, а рабы ездили на коне. Не должно быть так. Наступают другие дни, когда Бог поднимает сильную армию, многочисленную армию, когда наоборот мы посадим всех рабов на своем месте. Они займут свое место, а мы будем скакать, как всадники, написано. Мы будем как всадники. Бог опять сядет свою церковь на конях. И мы будем двигаться неуспеваемой скоростью. И мы будем достигать вершины вместе с нашим Богом. Во всех направлениях жизни. Аллилуйя. Дайте ему оплески. Это интересно. Это пророческая проповедь. Я вам говорю, это пророческая проповедь. Это пророчество того, что будет. Бог говорит нам, открывает нам будущее. И мы уже там сейчас. Это последнее время. То, что случится, прежде чем Иисус Христос придет за свою церковь. Дальше, 6 стих. При виде его, при виде этого народа, при виде этой Божьего армии, затрепещут народы. У всех лица побледнеют. Это вы знаете, что о чем речь идет, это те, которые в грехах живут. Народы грешные. Просто страх нападет на них. Люди, которые делают беззаконие, когда праведники идут, когда нормальная церковь поднимается, они будут кричать наоборот. Закройте! Что угодно будут кричать. Потому что они сами боятся, что их темные дела откроются. Написано, что да, они затрепещутся и забледнеют, но этого народа остановить нельзя. Потому что Бог созидает, Бог поднимает. Скажите Господу, Господи, я хочу быть в этом числе. О, вооружай нас, Господь. Чтобы мы могли представить Тебе достойно. Чтобы мы могли явить Твою славу по земле. Чтобы мы могли возродить нашу землю. Исцелить нашего народа. И разрушить всякое дело дьявола. Серьезно, простите, братья и сестры, помажь меня, Господь. Чтобы я мог другим помочь. Пускай Твоя сила приходит, Боже. Пускай Твоя власть и авторитет приходит в мою жизнь. Чтобы я мог быть Твоим представителем на этой земле. О, чтобы я мог остановить всякие дела дьявола. О, чтобы я мог помочь людям освободиться от всяких оковы сатанинских. Чтобы я мог быть в числе этого сильного, многочисленного народа. Чтобы я мог быть посаженным на конях. И двигаться большим успехом вперед. Слушайте сюда. Разница между тем, когда князь посажен на коне, и когда он ходит пешком, когда он ходит пешком в том, что когда ты посажен на коне, слушайте, кто из вас знает, кто быстрее дойдет? Тот, который на пешком, или тот, который на коне? Конечно, когда ты посажен на коне, ты быстрее идет. Поэтому мы будем достигать такие результаты в это последнее время. Мы будем иметь такие быстрые успехи. Так что ожидай быстрый успех в твоем бизнесе. Ожидай быстрый успех в твоем деле. Ожидай быстрый рост в твоей церкви. Ожидай быстрый рост в твоем творчестве. Во всем, что мы делаем, давайте будем посажены
na kania duha svetowa. I budem ni prosta dviga sa budem letat beses bogom. Best period. Hallelujah. To iz vas znaje što kada te tođe na kanes passagem te menše energii rashodovaš. Šem kada te idioš peškom. My budem dostigać dyszowe uspechy bez Bogom. My budemy mieć takie uspechy, za które ludzie desetiletиями trudятся, za które ludzie płaszczą i tracą, годы. И за нас просто будут быстрые успехи. Бог будет подсказывать нам, какие бизнесы идти, какие контракты заключать, какие сделки заключать, какие нельзя заключать, куда можно идти, куда нельзя идти, потому что мы будем послушны Богу. Потому что мы будем жить по Его Слову. Потому что мы будем жить в страхе Господень. Это фантастика, что Бог делает. Бог поднимает сильного народа, святого народа. Друзья, войдите в это дело. Примите это всем своим сердцем. Примите Слово Божие и начните руководить своей жизнью Словом Божьим. Начните послушаться Богу. Это новые дни, которые мы пришли. Это потрясающие успехи. Это потрясающее время. Друзья, Украина спасется. Это не будет силой человека. Это будет силой самого Бога. Сам Бог пошлет успех. Сам Бог спасет нашу страну. Сам Бог возродит нашу экономику. Во имя Иисуса. И даст нам устремительный успех именем Иисуса Христа. Как я переживал за это? Как мне берет ревность? Это интересно, что я не украинец. Но ничего. Самое главное, где Бог тебя поставил. Седьмой, 8 стихи. Как барсы бегут они, потрясающая вещь. Они бегут, как барсы, они не ходят. И как храбрые воины влезают на стену, и каждый идет своей дорогой. И не сбивайся с пути своих. Потрясающий. Вот, слушайте, друзья, сестры, слушайте. Наше преимущество будет в том, причина нашего успеха быстрого и стремительного, и причина нашей уверенности в Боге, почему мы сможем говорить так, как Алексей сказал, что мы придем со властью и авторитетом, будем заявлять, что мы верующий народ, и двери будут открываться нам. Это будет потому, что каждый идет своей дорогой. Каждый человек будет знать свое предназначение. Вот почему мы уже проповедуем об этом. Выясни для себя, какое твое призвание. Где Бог хочет, чтобы тебя видеть. Каждый должен найти свое служение, свое место в теле Христовой. И когда каждый находит свое место, тогда он не сбивается с пути своих. Аминь. Тогда успех приходит быстро. Потому что ты знаешь, что ты на своем месте, ты слушаешься Духу Святому, Бог тебя ведет, ты идешь прямой дорогой. Не надо блуждаться. Сначала 10 лет заниматься медициной, а потом через 11 год обнаружишь, что, оказывается, я должен быть учителем. Уже годы ушли. Но потому что мы общаемся с Богом, мы просим у Него: Господь, какое твое призвание для меня? Где мое место? Какая моя работа? Где я должен быть? Когда Он открывает это нам, тогда мы уверены и бежим, как барсы. И смелы, потому что когда ты знаешь, что ты находишься на своем месте, это тут же самое, как я. Когда люди хотели меня выгнать с Украины, говорят, что мы тебя выгоним и так далее. Я говорю, если бы это я бы сам хотел раньше вас уехать. Мне охотнее уехать отсюда как можно быстрее, чем вы думаете. Потому что хотелось бы, чтобы у себя на родине все это было, то, что Бог сейчас делает здесь. Хотелось бы, чтобы моя мама сидела, мои родственники, чтобы они наслаждались то, что Бог дает
ne delat. No Bog ne govori niet tam biti. Поэтому я говорю, пожалуйста, побыстрее выгоните. Но не получается. Потому что если Бог не выгоняет, я уверен. Поэтому, когда я подошел к этому человеку, он говорил, мы вам не дадим разрешение жить, визу. Я говорю, это не ваши компетенции, вы слишком маленькие, чтобы это делать. Вы слишком маленькие. Слишком маленькие, потому что Бог всемогущий над всеми. Потому что я сам слишком маленький, чтобы это сделать. Я не могу менять свое. Это не я решаю, это он решает. Только когда он принимает решение, тогда мы все слушаемся. Поэтому написано, что они будут смелые, дерзновенные. Когда человек знает свое место, он дерзновенный. Сегодня утром мы смотрели по телевизору. Кто видел? Нашу церковь показали. Вы не видели? По новости. Сказали, что они меня показали. И я говорю, если вы можете найти меня, и вы сможете найти нашу церковь, я гарантирую вам, что вы попадете к Богу. Потому что в этом доме Бог. В этом доме Бог. Они скажут, наверное, кто-то думает, откуда такая уверенность у него? Ну, ерунда, я на своем месте, Бог мне дал призвание, я не хотел, но Бог нашел меня, Он явился мне, говорит, делай мое дело, и мы делаем его дело. Каждый из нас, когда ты знаешь, что ты врач, ты знаешь, что ты на своем месте, и ты знаешь, что у тебя будет успех там. Когда ты знаешь, что Бог тебя призвал быть учителем, ты знаешь, что это твое место, ты знаешь, что у тебя будет успех там, ты уверен. Вот в чем дело. Потому что мы будем знать свое место, никто не будет сбиваться с дороги. Скажите, я не буду сбиваться с дороги. Потому что я буду знать свое место в теле Христове. Поэтому у меня будет невероятный успех. И победы. Благодаря познанию своего призвания. 8 стих, то же самое. Не давят друг на друга. Потрясающий порядок. Они не давят друг на друга. В этой армии, в этом народе, никто не завидует друг друга. Никто не уничтожает друг друга, как в миру. Когда завидуют, ты поднялся, ты стал кем-то, надо его как-то унизить, надо его обязательно уничтожить, надо его стрелять, надо его как-то опускать вниз. Но потому что мы живем по страху Божьему, потому что мы живем по закону любви, никто не давит друг друга благодаря закону любви. Мы любим друг друга наоборот, мы хотим друг другу помочь, мы хотим каждому помочь. Не давят друг друга, каждый идет своей стезой. Потому что каждый знает свое место. Когда я знаю, что я единственный такой в этом мире, мое призвание никто не исполнит, кроме меня. То, кого Бог вас призвал быть, я не смогу быть. Я имею свое место в Боге. Бог дал мне свое призвание и дал вам свое призвание. То, кем вы сможете быть, я не смогу быть. Вы не сможете быть, кем я должен быть. Поэтому никто не завидует друг друга. Каждый знает, что у Бога предназначение для каждого. У Бога найдется место для каждого. У Бога свои планы и призвания для каждого. Поэтому никто не сбивает друг друга. Каждый идет своей стезой. И падают на... Даже если падают на копье, но остаются невредимыми. Да, у нас будут атаки, у нас будут проблемы, у нас будут какие-то атаки, но, друзья, всякая атака, всякая трудность, всякие обстоятельства, это будет ступени у Бога, чтобы поднять нас еще на выше уровень. Так что, если у тебя проблема сегодня, ты думаешь, что ты уже упал, все разрушено, готовься. Это начало. Это начало. Это начало следующей степени успеха.
Imenemi Isusa. Patamuja te boje arme. Te boje arme. Te boje arme. Patamu ni budu padat. Daje yes ne pada you na kapio. So da ko kapio. Eta to sto monje to beat no ludei. No to sto bivai to dev miru. Nas anini smogu to bivad. Patamu yagavado yes teve baneia speedom ele rakom. Ive papa live to serkov na 50% of ujes darove. Eta garanti ashto veni umriote. Patamuja da pisa na me upadjom na kapio ini ubiotnas. Me papadaem na kapio ina barot usilim sam. Taksto druzia, tonsto unijai drugik ludei. Tonsto prinosit paragene drugim ludiam ni prinisiot be paragenem. Tonsto prinosit smert drugim businessam ni prinisiot be smert. Patamuja te boje arme. Tonsto razrushai drugik ludei balestin katuru bivau drugik ludei te bia ni ubiut. Patamuja te boje arme. Znajte kto wy takoi. I stańcie na swoją miejsce. Stańcie na Słowie Bożym i wy będziecie bezpieczni благодаря Bożemu обетованию. Вы же слышали только что, сколько людей говорили свидетельства. Они должны были умереть. Врачи отказались от них. Но они все живы сегодня. Благодаря тому, что они познали Слово Божьего. Это может случиться с каждым. Это не экстрасенсорика или гипноз, где говорю, закрой глаза, раз, два, три. Ерунда. Бог уберет всякой гипнозы именем Иисуса. Всякого экстрасенса уберутся. Они все закроются, потому что Слово Божье станет живо. Православные священники начнут проповедовать правильно Библию. А ты, Сергей? И все побегут в церковь. Все побегут в православные церкви, в разные другие церкви, потому что все люди будут читать правильно Библию. И тогда закроются на самом деле эти экстрасенсы, эти бабки народные и неотечественные и так далее. Потому что Слово Божье это будет единственный авторитет. Народ Божий, Божья армия. Я надеюсь, что вы понимаете, что это не армия, которая оружие носит. Это армия, которая уничтожает зло. Аминь. Вот об этой армии последнего времени речь идет. Я говорю об этой армии последнего времени речь идет. Все, я заканчиваю. С 9 стиха по 11. И для того, чтобы мы могли быть ими, чтобы мы могли быть могущественными на земле, чтобы мы могли говорить, и чтобы обстоятельства слушались нам, чтобы мы могли проклинать болезни, чтобы они ушли. Вот почему нам дано таинство елея помазания. И платки, и опоясание, как у Павла. Потому что даже если что-то не успеваем, мы можем помазать Духом Святым, чтобы сила, когда мы помазываем елеем, это значит, тут я уже не при чем. Пускай Дух Святой разбирается. Пускай Дух Святой разбирается. А кто из вас знает, что нету никакой обстоятельства, с каким бы Дух Святой не разбирался. Все покарается Богу. А Дух Святой есть третья личность Божества. И символ Духа Святого это елей. Поэтому, когда мы используем елей, мы говорим, Дух Святой ты сам, приди и яви твою мощь. Евангелие от Марка, 6 глава, с 11 по 13 стихи, там написано, когда Иисус послал своих учеников, чтобы шли проповедовать, Марка 6, 11 по 13 стихи. Там написано, Иисус послал своих учеников, чтобы проповедовать, и дали им бутылки масла. В кармане лежали бутылки елей. И написано, кого бы они не помазывали елеем, все больные исцелились.
Потому что мы должны быть могущественны. Мы должны использовать все оружие Божие, чтобы разрушить всякие дела дьявола. Аминь. Некоторые думают, что только пресвитеров написано, да, Иаков говорит, позовите пресвитеров. Но тут Иисус дал всем ученикам. Аминь. Слава Господу. Потому что мы сейчас будем молиться мы сейчас будем молиться. Но до того, давайте прочтем с 9 по 11 стихи. Иоил 2, 9 по 11 стихи. Бегают по городу, поднимаются на стены, влезают на дома, входят в окна, как вор. О чем речь идет? Это значит, что не будет закрытые двери для нас. Всякие двери будут открываться. Не будет что-то, которое... То есть не будет такие ситуации, которые ты говоришь, что не получается. Алло, слушайте, братья и сестры. Если вы приходите перед каким-то обстоятельством и не получается, призовите имя Господа. Бог откроет любую дверь перед нами. Я помню, сестра Наташа пришла домой однажды, и ее ключ не работал. Она не могла это самое. И она говорит, во имя Иисуса Христа, я повелеваю двери открыться. И так, все, попробовали, и дверь открылась. Вот, сестра Катя, ехали за рубежом. Они говорили, надо платить сумасшедшие деньги. Они пошли с мужем в сторону, давайте помолимся. Помолились, они даже не знали, почему. Идите, без денег, бесплатно, пройдите. Это о чем речь идет. Потому что мы будем знать своего Бога. Мы будем знать своего Бога. Все двери будут открываться нам. Мы пройдем повсюду. Мы будем везде. И все двери откроются перед детьми Божьими, перед армией Божьей. Потому что мы будем пользоваться силой Бога. Аминь. Однажды другой брат ехал на дороге, и его машина, машина остановилась. Не было бензина, и там не было города, уже 2 часа ночи. Он говорит, что мне делать? Все машины отказывались остановиться, потому что они думали, что может кто-то прятаться там, все боятся, чтобы воры не были. И он уже ждал час. Просто, чтобы машина не пришла. И он вспомнил, что мы же говорили о силе хвалы, что хвала откроет тебе любую дверь. Что если ты хочешь видеть необычные чудеса, начни хвалить Господа необычно. И он начал хвалить Господа, танцевать, петь, все. Сам на улице. И вы знаете, что подъезжает к нему машина, сам он даже не останавливался. И говорит, что у вас? Моя машина поломалась. Садитесь. Машина была намного лучше, чем его машина. И повезли его до дому. Благодаря силу хвалы. Мы будем знать, что делать. И все двери будут открываться нам во имя Иисуса Христа. Один парень здесь, он сдал экзамен в университет, потому что я говорю, надо, чтобы все наши люди учились. Идите в образование, идите в институты, идите в университеты. Он сдал экзамен 5-4, 5-4. Люди, которые имели даже пятерку, все, им их не взяли в университет. Потому что надо платить, всякие взятки, сейчас существуют, к сожалению. И он говорил, но пастор говорит, идите поступать. Если пастор так сказал, значит, это возможно. Я дитё Божье, я не как другие. И он пошел молиться. И Бог говорит, иди, поступай. Он говорит, что мне делать? Он пошел к декану. Декан говорит, деньги. Он пошел к ректору. Его не хотели пускать. Он говорит, Господь, во имя Иисуса, дай, чтобы я попал туда. И когда он попал туда, он говорит, я сын Бога. Я верующий человек. Я хочу учиться. Я в прошлом был наркоманом. Я был вором. Бог исцелил меня. Он сделал меня человеком. Я еле-еле учился, чтобы получить 4 и 5.
А сейчас вы меня не принимаете. Я хочу состояться в жизни. Он встал на колени и говорит, что я прошу вас во имя Иисуса, примите меня в университет. И его приняли. Он поступил. И это не единственная история в нашей церкви. Многие, кто знает люди, которые вот так поступали в университет еще. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 8, 10. Вот 11. Посмотрите руки по залу. Власть имеющий. Я говорю, власть имеющий. Я говорю, власть имеющий. Если дети мафиозников, дети преступников попадают, тем более дети Бога. Вы должны знать, кто вы есть. Написано, что мы будем лезать. Либо через гору, через окно. Все двери должны открываться перед вами. Все двери будут открываться перед вами. Все двери будут открываться перед вами. Однажды я проповедовал так, месяц хвали. Я говорю, давайте будем хвалить Господа. Чтобы он начал открывать перед нами сверхъестественные двери. Неожиданные успеха. Неожиданных успехов. И что вы думаете? Одна сестра здесь, может быть, она даже здесь есть. Она сказала, она танцевала тут. Она не была без работы. И ей звонят домой и говорят, девушка, ну, как тебе... Мы открыли фирму, мы ищем директора. Мы хотим тебя поставить директора фирмы. На тебе все документы. Будь директором, занимайся. Наверное, она где-то здесь. И она теперь занимается бизнесом, зарабатывает деньги. Потрясающие чудеса. Другая женщина, прямо из Германии, звонили ей. Они говорили, мы нашли вашу фамилию в интернете. Она говорит, что такое интернет? Что такое интернет? Дух Святой положил фамилию там. И приложил ей работу в Германии. Это Божье сверхъестественное действие. Я говорю, это Божье сверхъестественное действие. Мы вошли в Божью программу, друзья. И давайте просто полюбим Бога. Полюбим делать людям добро. Полюбим людей. И полюбим Слово Божие. И не будет ничего невозможного для нас. Не будет ничего невозможного для нас. Я могу рассказывать разные истории, целый день. Но написано, что мы будем ходить через двери всякие. Неожиданно, как вор входит. Неожиданно. Все двери будут открываться вам. Так что я не хочу слышать ни от кого-то из вас, что не получается, пастор, не может. Повелевайте, чтобы получилось. Потому я верю, что получится вместе с Богом все возможно. Все возможно. Я верю, что это возможно. Бог поможет мне. Я пройду во имя Иисуса. Написано, что подвизайтесь доброй подвигом веры. Подвиг веры, вот наш подвиг. Наша война, это война веры. Мы воюем верою, что мы сражаемся с Словом Божьим, что верою откроются возможности. Одна женщина подошла ко мне и просит меня, пастор, все думают, что я богатый такой. Я богат, я самый богатый человек, только не в бумагах. Мое богатство здесь. Боге. И она приходит ко мне и говорит, мы уже ходим к вам в церковь год. Моя дочка, банк какой-то спонсировал, платил за ее учебу. Но она уже на втором курсе, и банк отказался платить за учебу. Ну, дайте деньги. Сколько в год? $1500 в год. Я говорю, у меня нет. А у церкви есть такие деньги, да. Но они идут на свои нужды, на спасение людей. Я говорю, но я знаю лучший способ, как это делается. Она говорит, что... Я говорю, давайте я помолюсь за вас. Она говорит, нет, мы уже молились, молитва не поможет. Ну что? Они только деньги хотят. Они только деньги хотят. Я говорю,
вы не переживайте. Давайте я помолюсь, хорошо? И она ничего не говорила. Мы молились, и она ушла. Потом через год она пришла сюда и говорит, я ушла в слезах. И говорю, какой же наивный пастор. Я прошу, чтобы он меня познакомил. Если у него нет, то я бы с бизнесменами познакомил. А он не знакомит. Молится. Что я пойду сказать директору, молитву принести или что ли? Это такие члены у нас в церкви. И что вы думаете? Она потом приехала и сказала, а вы что вы думаете? Пошла еще раз с этим заявлением в университет. И через 2 недели вызываю мою дочку продолжать учебу уже бесплатно. Наивный пастор. Это зависит от того, что ты знаешь. Я говорю, это зависит от того, что тебе открыто в жизни. Это духовные законы, что тебе известно в духовном мире. Что ты знаешь в общении с Богом. Вот то, что меняет жизнь и судьбы. Рокфеллер, американский миллиардер, первый миллиардер в мире. 56 лет у него был рак желудка. Деньги уже не помогло. Все, иди умери, говорил. И его один из его служащих говорит, давайте мы пойдем в эту пятидесятническую церковь. Помолимся, может что-то поможет. И Бог исцелил его от рака Рокфеллера, и он начал его деньги на Евангелие. И он говорит, что я сделал всю свою жизнь? Он говорит, я думал, что я жил. Оказывается, я не жил. Теперь я только 56 лет начал понять жизнь. Что тебе известно в духовном мире? Что бы ты ни достиг в физическом мире? Реальности духовного мира намного превышают. Реальности духовного мира намного сильнее, чем физически, что ты можешь видеть глазами и руками. Все. А вокруг нас есть весь мир духовный. Бог. Ангелов, ты же не видишь их. Но реальность же Бог действует каждый день. Человек, который не живет с Богом и не знает реальность духовного мира, это то же самое, что человек слепой. Это то же самое, что ты просто живешь слепоту, ты просто не знаешь его. Видите, поэтому Бог наш, самые счастливые люди на земле, что Бог нашел нас. Мы понимаем Библию, мы общаемся с Богом. И теперь, помните, Бог создает нас свою армию, не столько, чтобы мы сказали, вот, я нехорошо, какие эти бедные украинцы. Нет. Чтобы мы могли сказать, слава тебе, Господу, что ты меня спас, что ты мне это открыл. Теперь я хочу идти и помочь всех, которые приходят на мой путь. Я всегда говорю, я не хочу быть знакомым с человеком, я не хочу, чтобы кто-то пришел на мой путь в этой жизни и попасть в ад. Я не могу это простить. Ни себе, ни ему. Я должен показать каждому человеку, кто хоть раз со мной встретился, что есть жизнь вечная, что есть Бог живой, который изменил мою жизнь, когда я был никто и ничто, который меня сделал человеком, который сделал тысячи, десятки тысяч, миллионов людей по всему миру. Есть живой Бог. Мы все верим в Бога, но мы думаем, он какой-то абстрактный, где-то далекий, где-то... No. Он любит отец. Он жив и действующий. Боже мой. Наша проблема в том, что мы его не знаем. В Библии же все написано. Поэтому всякий человек, это моя цель в жизни. То от каким-то образом столкнулся со мной от в один день, у него должна быть отпечатка, что он со мной столкнулся. Ключ ему. Радость должна прийти в его жизнь. Равновесие должно прийти в его жизнь. Победа должна начаться в его жизнь. Вот почему я живу.
я живу теперь, чтобы дарить людям жизнь. Потому что жизнь дающий живет во мне. Вот то, кто мы с вами должны быть. Не только пастор Сандей, чтобы люди не думали, что пастор Сандей, он уже стал какой-то звезда, какой-то там магии. Мы все можем делать все это. Не надо магии тут, не надо шоны, не надо белы, не надо ничего. Это надо просто знать Слово Божьего и послушаться Слову Божьему. Все. Бог создает многочисленный народ. Сильный народ, который пойдет выстроенный на битве, чтобы разрушать всякие дела дьявола, и он выбрал тебя. Что ты скажешь ему дальше? Он выбрал тебя, Витал. Единственное, что мы можем сказать, это то, что Господь, я заплачу всю цену. И я принесу освобождение всем вокруг и возле меня. Я сделаю людей счастливыми. Я сделаю моих земляков счастливыми. Я сделаю свою страну счастливыми. А написано, верующему все возможно. Верующему все возможно. Верующему все возможно. Мы верующие, все возможно нам. Написано, перед этой армией, перед ней, 10 стих, потрясется земля. Поколеблется небо, солнце, луна помрачатся. И звезды потеряют свой свет. Что это значит? Это значит, мы будем агентами чудеса и знамения. Они будут творить чудеса и знамения. Они будут, через них будут твориться такие чудеса, что люди не поверят, что такое может быть. Когда люди сюда слушают по телевизору, что люди рассказывают. Люди думают, что я даю им деньги, чтобы они рассказывают. Кто из вас когда-нибудь думал так, что люди дают людям деньги, чтобы рассказывать? Поднимите руки. Видите, сколько людей. Вы сами думали так раньше. Теперь вы ходите. Да. Я вас не обвиняю, потому что вы были атеисты. Может быть, я не знаю, какими вы были. Но вы не знали, короче, что такой Бог есть. Я вас не обвиняю. А теперь вы сами видите в своей жизни, как Бог это делает. То есть будут такие головокружительные чудеса через каждого из нас. Женщина рассказывает, я пришла в церковь, у меня рак, я говорю, я умру. Пускай меня похоронят, но пускай мой муж вылечится из алкоголизма. И говорит, что Гарик Степанович пришел. И говорит, что нет, не только ваш муж надо вылечить, и Бог вас тоже вылечит. Он помолился. И она говорит, теперь я жива, я не живу без таблеток, я живу без обезболивающих. Я теперь жива и хожу в церковь. Он говорит, у меня другой духовный отец теперь, Гарик Степанович. А сам Гарик Степанович еще полгода назад был наркоманом. Что это такое? Чудеса Божьи! Чудеса Божьи! Чудеса Божьи. Это Божья армия. Вот то, за что будут знать нас. Нас не Божьи не будут знать, как наркоманы. Нет, это было прошлое жизни. Старое прошло, все новое. Нас не будут знать Божьи, как алкоголики. Старое прошло, все новое. Нас не будут Божьи знать, как несчастные. Нет, старое прошло, все пришло, новое пришло. Нас не будут Божьи знать, как немощные, слабые. Нет, старое прошло, новое пришло. Нас не будут Божьи знать, как больные. Нет, старое прошло, новое пришло. Мы будем известными как Божья могущественная армия, которая уничтожает всякое дело тьмы во имя Иисуса Христа. Последний стих, 11 стих. И Господь даст голос свой. О, и Господь даст голос свой. О, и Господь даст голос свой. Перед воинством своим. Мы его воинство, дорогие. Мы воинство его. И Господь даст свой голос перед нами. Ибо весьма
Mnogachistny na Polsce się jego. I to nas сейчас еще немного. Нас будут еще более многочисленными во имя Иисуса. О, Польша его многочисленно и могущественным исполните слова его. Слушайте, чтобы быть могущественным, написано могущественным, исполните слова его. Слушайте внимательно. То, что сделает вас могущественным на этой земле, очень просто. Быть исполнителем слова его. Там написано. Могущественен на этой земле люди только, которые исполняют слово его. Если ты хочешь быть могущественным, ты хочешь быть частью этой армии, начни исполнять всякое слово Божие. Начни сделать все возможное, чтобы быть исполнителем слова. И твои знакомые не поверят, какие чудеса будут происходить через тебя. Они не поверят, какие успехи ты будешь достигать в жизни. Они не поверят, какой вершине Бог будет тебе давать. Это невероятные успехи будут. Ибо могуществен исполнитель слова его. Ибо велик день Господин. И возмастрашен, то выдержит его. Грешники не выдержат. И Господь даст голос свой перед воинством своим. И мы должны исполнять голос свой. Вот Господь уже дал свой голос сегодня. Будешь ли вы исполнителем слова его или нет? Написано, Иисус сказал, идите, разрушать всякое дело. Я все даю вам власть. Исцелять больных, прокаженных очищать, мертвых воскрешайте. Опоясание Павла изгоняли бесов. Исцелилась болезни. Просите, чтобы через ваши руки, как могущественный воин Божий, чудеса происходило. Закройте ваши глаза и просите Бога. Молитесь Богу. О, Отец, во имя Иисуса, я благодарю Тебя за Твое сверхъестественное, силадейственная сила, которую Ты даешь нам. Я прошу Тебя, Отец, перед народом Твоим я умоляю Тебя, надели каждому верующему тут, который возрожден, который входит в эту многочисленную армию, надели Твоей властью и силою освобождать всякого измученного на свободу во имя Иисуса Христа. Я молюсь именем Иисуса, чтобы то помазание, которое Ты положил на эту церковь, чтобы она зашла в эти платки и заполнила и носила присутствие самого Бога больным, немощным, именем Иисуса. Дух Святой, я прошу, чтобы Ты наполнил собою эти бутылки, эти масла, заправь сам. Именем Иисуса мы просим и мы молимся. И я, как Божий служитель на этом месте, я постанавливаю, что какие бы ни прикоснулись болезни, это масло, эти верующие, эти платки, во имя Иисуса, кому бы они ни прикасались, я высвобождаю освобождение, исцеление и победы во имя Иисуса. Я повелеваю Тебе, дьяволу, и всяким нечистым силам, послушайте силою Бога в этих платках. Послушайте силою Бога в этих маслах. Именем Иисуса, пускай Божье присутствие разрушает всякое дело дьявола. Я благодарю Тебя. Ты это уже делаешь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Давайте